Всем привет! Ростов-на-Дону. Построен камин. Завершены работы. Камин построен в частном доме. Кирпич, ручная формовка на белый шов. Этот камин является отопительным прибором. Как видите, есть окна для выхода теплого воздуха. Это чугунная топка, вокруг которой разогревается воздух и подается в помещение разогретый. С пола берется холодный, прогреваясь внутри корпуса, поднимается вверх и выходит вот через эти окна. Для обеспечения стабильной работы камина оборудована приточная вентиляция. 2 трубы по 100 мм сечением. Дымоход 200 мм, приток 200 мм. Вверху будет каминная полка из мрамора. Внизу тоже вот здесь и здесь будут выполнены полочки из мрамора. Вот так выполнен этот камин. Звоните, пишите, приедем, построим. Всем добра.